Вспоминая, собирая их улыбки, вспоминая их объятия, ну и наши ссоры тоже. Мне теперь приходится чувствовать, жить, любить за двоих, троих, четверых, умножая счастье, умножая радость, умножая муки, ну и горе, пожалуй, тоже. Были бы живы они, я бы снова делила на всех: я бы раздала все поровну: запахи, музыку, звуки. Ну а тут сиди вот так и проживай эти умноженные слезы и смех, вспоминая, как они это делали до нашей долгой разлуки. Надо ли помнить, согревая душу их образами опять и опять? Надо ли сравнивать жизнь с ними и после? Мне говорят, нет, Оль, не греши, перестань, оставь. Только слезы в тетрадь тихо так капают, капают. И не унять их.